Простите, что опоздал. Как мы и боялись, Архимон со своим войском уже идет к вершине. Они вот-вот будут здесь. 10 000 лет назад мы, ночные эльфы, одержали победу над пылающим легионом. Хотя во всем мире царил хаос, нашим уделом была мирная жизнь. С начала времен мы были связаны магическими узами с мировым древом. Оно питало нас своей энергией, отводило от нас смерть и давало нам власть над природой. Теперь пришла пора вернуть этот долг. Так значит, мы будем стареть так же, как эти смертные. Лишимся власти над природой. Если подумать, мы живем уже слишком долго. Тирент, я займусь укреплениями на вершине горы. Что бы ни случилось, помни, наша любовь вечна. Внимайте, ночные эльфы! Настал час расплаты. Если вы прикроете наши тылы, мы с Тралом задержим Архимонда. Смелый план. Похоже, я недооценивала вас, чужеземцы. Да хранит вас Элуна. А теперь к оружию, братья мои. К оружию, храбрые орки и люди! Сумерки сгущаются, и враг ждет нас. Сон притупил мои чувства. Сакалимдор. Асравар Ам. Богиня зовет. Внимаю словам Илуны. Я готова. Наше время настало. Асравар Ам. Жрица Тирент. Мертвецы начали отстраивать новый лагерь. Вскоре они нападут на наших союзников. Исследование завершено. Держись! На город наших союзников... Внимаю словам Илуны! Что-то не так. А ну, дура! Армия тьмы наступает! Высылайте подкрепление! Жду приказа. Посягнул на природу. Без промедления. Такова готово. Воля богини. Что-то не так. Ах, как я люблю... Готово. Я жду. На город наших союзников напали враги. Сон притупил мои чувства. Асрава А. Исследование завершено. Богиня зовет. На город наших союзников напали враги. Недостаточно готово. Золота. Наш
наши воины недостаточно золота. Внимаю словам Илуны. Без промедления. Да будет так. Меня будет. Наше время настало. Готово. Богиня зовет. На город наших союзников напали враги. Как я люблю! Что грозит этим землям? Внимаю словам Луны. На город наших союзников напали враги. Наши воины вступили в бой. Исследование завершено. Кто посягнул на природу? Во имя Луны! Да будет так! Без промедления! Что-то не так. Ах, как я люблю природу! Что грозит этим землям? Асрава Ана. Готов. Я часть этой земли. Внимаю словам Луны. Исследование завершено. Асрава Ана. Сон притупил мои чувства. Кто посягнул на природу? Такова воля богини. Внимаю словам Луны. Да будет так. Богиня зовет. Привет. Асрава Амн. Исследование завершено. Я готова. Часть этой земли. Исследование завершено. Я готова. На крыло. Как я люблю! Мой лук всегда со мной. На город наших союзников напали враги. Что грозит этим землям? Как я люблю! Внимаем словам Луны. На город наших союзников напали враги. Я часть этой земли. Природа. Что-то не так. Готово. Исследование завершено. Асрава Амн. Что произошло? Богиня зовет. Готово. Наше время настало. Я жду приказа. Амн. Твой ход. Сон притупил мои чувства. На богиня зовет. Напали враги.
город наших союзников напали враги. Не хватает дерева. Наши воины вступили в бой. Во имя Луны! Такова воля богини. Исследование завершено. Кто бы посягнул на природу? Укажите мне путь. Как я Ваш люблю ход природу. Слишком просто. Я жду. Что-то не так. Асрава-Ам. Ах, как я люблю природу. Исследование завершено. Напали враги. Укажите мне путь. Ни слова больше. Наше время настало. Наши воины вступили в бой. Привет. Внимаю словам Илуны. Да будет так. Такова воля богини. Сон притупил мои чувства. Исследование завершено. Грозит этим землям. Ах, как я люблю. Кто посягнул на природу? Природу. О чем шумят деревья? Привет. Внимаю словам Илуны. Что-то не так. Что случилось в наших лесах? Что грозит этим землям? Что-то не так. Что грозит этим землям? Готово. На город наших союзников. Исследование завершено. Ах, как я люблю! Что-то не так. Кто посягнул на природу? На город наших союзников напали враги. Наши воины вступили в бой.
напали враги. Ах, как я люблю природу! Недостаточно золота. Богиня зовет. Исследование завершено. Этим землям. На город наших союзников напали боги, наш герой. Ах, как я люблю природу! Недостаточно золота. Кто посягнул на природу? Наше время настало. Твой ход. Внимаю словам Илуны. Ваш ход. К небесам. Наши воины вступили в бой. Ах, кто посягнул на природу? Какова воля богини? Без промедлений. Во имя Луны. Погиб герой наших союзников. Асревер Ам. Без промедления. На город наших союзников напали враги. Исследование завершено. Мне нравится твоя храбрость, смертная. Если бы все твои сородичи были похожи на тебя, мне было бы гораздо приятнее истреблять вашу презренную расу. Вы, демоны, только трепаться умеете! Свирепы! Покажи свою силу! Или ты способен только прятаться за спинами смертных? На город наших союзников напали враги. Жрица! Мертвецы построили еще один лагерь. Они готовят свежие силы для наступления. Внимаю словам Илуны. На город наших союзников. Кто посягнул на природу? Да будет так. Что-то не так.
Я готова. Будет сделано. Как я люблю природу. Что грозит этим землям? Я готова. Богиня зовет. Во имя Луны. Сон притупил мои чувства. Асревер Амон. Без промедления. Да будет так. Что-то не так. Как я люблю. Внимаю словам Илуны. Кто посягнул на природу? Что я грозит готова. Этим землям? За Калимдор. Внимаю словам Илуны. Я часть этой земли. Исследование завершено. Я готова. Ах, как я люблю природу. Готово. Мой лук всегда со мной. Наши воины вступили в бой. Напали. Кто посягнул на природу? Что-то не так. Я жду. Слишком просто. К небесам. На крыло. Как я люблю. Наши воины вступили в бой. Случилось? Я внимаю словам Илуны. Что грозит этим землям? Ах, как я люблю Кто посягнул на природу? Что-то не так. Богиня зовет. Я готова. Ах, как я люблю природу. К небесам. Внимаю словам Илуны. Что грозит этим землям? Ах, как я люблю природу! Нас атакуют! Высылайте подкрепление! Привет! С радостью! Кто посягнул на природу? Что-то не так. Богиня зовет. Я часть этой земли. Внимаю словам Илуны. Наши воины вступили в бой. Асревер Амон.
готово. На город наших союзников напали враги. Что-то не так. Асрава Ам. На город наших союзников напали враги. Наши воины вступили в бой. Я часть этой земли. Привет! Не оставлять следов! Готово. Наше время настало. Я жду. Кто посягнул на природу? Что грозит этим землям? Я часть этой земли. Я жду к небесам. Сон притупил мои чувства. Город наших союзников напали враги. Наши воины вступили в бой. На город наших союзников напали враги. Я люблю. Привет, с радостью. Природа. Наше время нас слишком просто. Кто посягнул на природу? Наше время нас. О чем шумят деревья? Не оставлять следов. Что грозит этим землям? Асревер Амон.
Сон притупил мои чувства. На город наших союзников. Внимание, словам и руны. Готово. Этой земли. Кто посягнул на природу? Готово. Наши воины вступили в бой. Асревер Ам. Во имя Луны. Такова воля богини. Что-то не так. О чем шумят деревья? Словам этой и луны. Земли. Что грозит этим землям? Кто посягнул на природу? Сон притупил мои чувства. Готово. Внимаю словам и луны. Готово. На город наших союзников напали враги. Жду приказа. К небесам! Что грозит этим землям? Готово. Выберите другое место. Что произошло? Я готова. Сон притупил мои чувства. Кто посягнул на природу? Я. На город наших союзников напали. Внимаю словам и луны.
Лидо. Готово. Наши воины вступили в бой. Ваше время настало. Привет. Готово. Я люблю природу. Что произошло? Что случилось в нашем лесу? Что-то не так. Что грозит этим землям? Внимаю словам Илуны. Без промедления. Что-то не так. На город наших союзников напали враги. Наши воины вступили в бой. На крыло! Сон притупил мои чувства. Готово. Природу. На город наших союзников Я напали враги. Часть этой земли. На город наших союзников напали враги. Наши воины вступили в бой. Во имя Луны. Сон притупил мои чувства. Такова воля богини. Что произошло? Не оставлять следов. Я часть этой земли. Кто посягнул на природу? Золотой рудник скоро иссякнет. Что-то не так. Будет сделано. Богиня зовет. Привет. Бедный. Продолжение следует...
наши воины вступили в бой. Ах, как я люблю! Держись! Сон притупил мои чувства. Асра, наших союзников напали на Закримдор. Я часть этой земли. Наши воины вступили в бой. Притупила мои чувства. Что случилось в наших лесах? Я жду. Держись! Ах, как я люблю! Ах, природа! Как я люблю! Природа! Слишком просто. Ах, держись! Как я люблю! Наши воины вступили в бой. Что-то не так. Шумят деревья. Точно. Сэй! Ай! Как я люблю природу! Наше время на нас. Ах! Золотой рудник обрушился. Погиб герой наших союзников. Я люблю природу. Что грозит этим землям? Как я люблю! Анудора! Астарода Надор! Я готов. Будет сделано! Закалимдар! Наши воины вступили в бой. На город наших союзников напали враги. Природу! Как я люблю! Природу! Наши воины вступили в бой. На крыло! Я жду. На город наших союзников напали враги. Орки! Вы оказались жалкими слабаками. Непонятно, почему Монорог так долго с вами возился. Мы сильнее, чем ты можешь себе представить, демон. Если нам уготована смерть, пусть так. По крайней мере, теперь мы свободны. А этот ничтожный щенок сумел укусить меня. Неужели больше некому сразиться с легионом? Слишком просто. Если бы я знал, что смертные настолько слабы, я бы покорил этот мир еще много веков назад. На город наших союзников напали враги. Я готов посягнул на природу. Этой земли. Твой ход. Жрица, мертвецы построили последний лагерь. Их армия растет с каждой минутой. Я люблю природу. Ах, как я люблю природу. Привет. Я готова. На крыло. Наше время настало. Держись.
слишком просто. Внимаю словам Илуны. Я же время настало. А в чем шумят деревья? Богиня зовет. Я готова. Что случилось? Ахрава Амн. Сон притупил мои чувства. Осквернена. Кто посягнул на природу? Без промедления. Я – часть этой земли. На крыло. Слишком просто. На крыло. Священная роща осквернена. Богиня зовет. Такова воля богини. Священная роща осквернена. Внимаю словам Илуны. Во имя Илуны. Что-то не так. Астару Данадор. Асревер Амн. Священная роща осквернена. Мой лук всегда со мной. Внимаю словам Илуны. Сон притупил мои чувства. Священная роща осквернена. Ну же, ночные эльфы! Куда подевался тот яростный пыл, с которым вы сражались когда-то? Роща осквернена. Твой ход. Что грозит этим землям? А ну, дура! Священная роща осквернена. Наши воины вступили в бой. Асревер Амн. Что-то не так. За Калимдор. Я. Кто посягнул на природу? Часть этой земли. Священная роща осквернена. Наши воины вступили в бой. Да. Похоже, победа опьянила Архимонда. Когда он, наконец, заметит подвох, будет уже поздно. Наконец-то! Путь свободен. Смотрите, как умирает ваш мир! Последний час пробил. Чужеземцы держались до последнего. Тебе удалось подготовить оборону? Да. Теперь победа за нами.
обращайтесь по уставу. Меня убьют. Засада! Бежим отсюда! Встречаемся на следующей поляне! Пойдем туда! Нет, туда! Трепещите, смертные! Зло пришло в этот мир! We'll be right back.
кольца и браслеты, шляпки и жакеты. Мы поймали ведьму. Можно мы ее сожжем? Телка!